Везде <говор> разное количество, если посчитать. А вот 47 да, нас... человек получают алмазки. Один человек или два могут не голосовать никак. Это их право. Сколько угодно могут голосовать, могут не голосовать. Подводите итоги, смотрите, что у вас получается. Рейтинг. По количеству. большее количество за набрал Поднимайтесь! Дальше! Заценка Татьяна! Забрала 38! Второй член инициативной группы! Лартий да, и Анастасия! Лартий и Анастасия! 34. 34! А 34 минус 7 не считается, да? Дальше! Это совсем группа, поднимитесь, чтобы вас еще раз все увидели и понимали, к кому обращаться. Все увидели Вот именно к этим людям вы теперь имеете возможность обращаться и спрашивать, где вам посмотреть положение. Им вы можете давать свои замечания, свои дополнения к тому положению, которое они вам доведут до вашего сведения. И я именно, не именно на них возлагается ответственность за организацию ваших последующих сборов, да. на которых да. вы это положение да. обсудите, Понятно. проголосуете, да. примете решение, назначите да. выборы и проведете их, я надеюсь, успешно и да. демократично. Итого сегодня, 28 марта, ну, да. ну, ну, пожалуйста, инициативная группа и, и все другие студенты так, нашего так так, так, Давайте назначим так, дату, так, на которую мы будем знать, что мы зайдем на сайт группу. Maybe you trying to кому угодно, и будем прpt. видеть положение. <dassv2> какое число? Сегодня 28 марта. А, а вы спросите в инициативной группе, какое время им я туда не понимаю, она часа. За До 3 апреля инициативная группа обязуется разместить положение для всеобщего обсуждения. Правильно? Да. Артур各校, то они, все, тогда третий, что это? пишешь? А заканчивается. А просто стоит ли много времени? Там реально, что как, а что До пятницы, если институты Ну, инициативная группа, вот ты, Сережка с Настюхой и Саша с Скажите, инициативная группа, сколько времени по вашим подсчетам вам нужно на рассмотрение положения? Давайте до пятницы и два дня. Вот, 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 вот. Да, да, вот я тоже это понимаю. Итак, в пятницу это у нас какое? 31 марта. Итак, пятница 31 марта. Итак, в пятницу, 31 марта. марта любой студент может зайти на сайт нашей академии, группы в САУ Дениса Анатольевича, весело может на стену Саши к инициативной группе и э, должен быть ознакомлен с положением. Все вы усы... 31 числа предложения. Да. Предложение, да. Еще а, раз. Не, 31 числа выделально... инициативная группа обязуется выставить на всеобщее рассмотрение положение про Установите Давайте. срок, в течение которого все студенты имеют возможность и право но высказать это, свои предложения. Но это, Вы это, это, да. будет. это будет пятница, теннис. это будет пятница. Тенницу все увидят суббота, воскресенье. До воскресенья 23.50, конечно, до понедельника. Не включник. В понедельник уже положено будет полностью оттоплено. Ты увидишь, что воскресенье сможешь обжаловать. Студенты, для вас хватит три дня для того, чтобы вы ознакомились и принесли свои предложения дополнения Вот все вам вопросы. Вам достаточно будет три дня для того, чтобы ознакомиться? Да. Фиксируйте протокол. До 31-го оглашают, до 3 Включительно, да? Не, не до 3, до 3 апреля. Вы все, все, кто желает, могут высказаться. Вновь. И дальше назначайте ваше следующее собрание, да. когда вы его проведете. Вы можете сейчас это определить для того, чтобы уже повторно никого не созывать для обсуждения и принятия положений. Определяйте. Нет, смотрите, если до понедельника инициативной группе подадут предложения, замечания, их же часы. надо будет как-то... Да, там нужно будет их обработать, да, Обработать, да, конечно. конечно. Давайте в среду, сверху. в четверг. Правильно? Да. Вторник? вторник, вторник, Давайте вторник. Все, вторник. Все подходят, все сюда. Вам хватит одного дня, инициативная группа. Да. Вам хватит да. одного дня. Да. Четверг, э, вернее, вторник, четвертое число, да? Да. Вторник, четвертое число. Время. На вы будете, я так понимаю... Время, а определите время сразу потом да? 10. Согласны 10. все? А сегодня Все согласны? Да. Да. Всем спасибо